Итак, у нас человек в таком прекрасном месте, как еврейский общинный центр Августина 3. И Николай Симоновский представляет выставку «Весло. Акварель акрил». Акварель акрил пойдет из материала, а весло – это впечатление, которое зритель должен получать пейзаж. Потому что поэтому очевидно, что это пейзаж, но это пейзажи подчеркнуто тихого города. Как правило, это город ночной, вечерний, утренний, в котором нет каких-то лишних персонажей. И это как раз, ну, не знаю, сколько более настоящий Петербург, но это один из вариантов Петербурга, чистого Петербурга. Петербурга как архитектуры, как некоторой растительности, как сочетание неба и земли со странными и довольно-таки расплывчатыми узорами. У этого города довольно-таки такая пастельная гамма. Хотя пастели как техники здесь нет, но гамма именно вот такая, сдержанная, такая верленовская. И если мы говорим, мы знаем, что Николай – это сын поэта Леонида Симоновского, но их отличает какая-то цветовая тонкость, различие, в том плане, что Леонид всегда мне казался более просветленным, более светлым, а Николай более мрачным, более сгущенным. Это не говорит о том, что кто-то из них более талантливый, а кто-то менее. Это не так. Это про то, что взгляды у людей очень разные. Как поет Борис Гребенщиков, кто весел, тот стар, кто мрачен, тот юный. Ну, в теме отца и сына, если мы берем Бога Творца и страдания Христа, мы тоже можем это взять. Но это, как говорится, имеет мало отношения к данным пейзажам. Что имеет немного отношений. Попытка ли узнать, где это нарисовано, я думаю, это не очень важно. Здесь в основном не те места, которые я видела в других выставках Николая, там Борей, например, да, где я узнавала очень много мест, там Звенигородский район мой любимый, да. Здесь скорее такое чисто впечатлительное искусство. Искусство для того, чтобы то ли успокоить душу, то ли побудить к какому-то размышлению. Это именно красота для глаз. Здесь нужно искать много интерпретаций. Поэтому здесь оно и называется без слов. Здесь не нужны слова. Здесь нужно умение соединиться с пейзажем, прочувствовать и увидеть наравне с художником. И даже когда я узнаю вот этих прекрасных 3 слонов, да, это вот того Равнободного, в районе Витебского, кстати, называется сон, слон, да, тоже поэзия всякая вылезла. Вот эти полусолнечное, то ли рассвет, то ли закат, то есть что просто дикое какое-то место, ночь близка. Вот как будто бы узнаю и не узнаю, но это не важно. Важно то, что часть этих работ показывает другую грань таланта Николая, которую многие знают только как репортажник. Это неправильно, он разносторонняя личность. И хотя он подписывает вот все эти свои там фотографии да, какими-то словами, данная выставка, она как раз и есть без слов. Она для зрения. И здесь написано маленькое стихотворение Николая на этой листовочке. Я, может быть, его прочитаю, чтобы закончить. Это Николай, это не мое. Следы на бумаге, следы на снегу, цепочками догоняют нас, тени, падающие по направлению ко вчера. Остров Парадис, посреди пола Соляриса, заводские трубы на огненном горизонте, приближающейся тьмы. Ночь близка, ломать не строить. Мир обнаженный стоит перед нами, смотрит молча, без слов. Основа не тянет. Я абсолютно не воспринимаю особо.